Это у нас не самый раскрученный китаец, а по цене и качеству обходит многих известных. После рестайла крупная решетка водопад выглядит дороже своих денег. 1.4 турбо, 141 лошадиная сила. В городе Шустрый расход около 6 литров. Внутри все просто. Русифицированный медиаэкран, красивый интерьер и кожаный салон. Автомобиль, конечно, не спорткар и шумка средняя, но в городе берут не из-за этого. И это очередной привезенный нами Geely Vision X6 Pro под ключ до Владивостока всего 1 353 000.